с вами я, Титановый, и сегодня мы будем проходить новую, ну не новую, а третью главу Метели. Да, вот Метель, третья глава. Играем мы за Юджина. Название ее «Начало страшной истории». В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть Слушай. город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, и на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Вот такая история. Значит, тут, да? Нет. Так, отмычка. Так, надеюсь, нам попадется хороший спавн. Я проходил, если что, метель. Поиск спасения лежит тут в метре от будущего. Это я все знаю. Так. Может, багом получится забрать кассету? Не получается забрать кассету, ну ладно. Если что, там наверху лежит кассета. О, хороший спавн, кстати. Сейчас мы кое-что можем провести. Ничего не произошло. Ну ладно, я не буду пользоваться этой штукой, это нечестно. Есть один баг, но я думаю, его уже пофиксили, так что не буду им пользоваться. Это когда у вас вот такой спаун, вы можете быстро дойти до сюда, забрать вот этот ключ, открыть ту дверь, зайти сюда, он будет смотреть. Если он зайдет в ту комнату, он уйдет. Потом вы должны 2 раза попасться собаке, быстро спрятаться под лестницу и ждать. А потом выбежать, убежать, и вы прошли игру. Причем быстро очень. Так, сюда у нас ржавый нож и пусто. Закрываем. И уходим. Забираем ключ-ручку. Вот сюда надо будет поставить стул. Чтобы отвинтить лампочку, поставить ее на 2-й этаж. Вон там. Если что, вон то надо для пасхального прохождения. Пасхалка такая. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Угу. Так, сейчас он уходит. Быстро проходим. Открываем щиток ключ-ручкой. Выключаем будильник. Ну, не будильник, а вот эту вещь, которая громко звучит. Вот тут под лестницу, если что. Вот так вот заходите. Отличное место, чтобы спрятаться. Думаю, понятно. Объясняю. Я проходил метель. Если кто не понимает, зачем я все закрываю, посмотрите первые несколько видео. Первые 2 серии, первые 2 главы. Кассета, если что, чтобы включить ее наверху.
Можем с вами ее послушать, если хотите. Ну, хотя, как вы мне это скажете? Наверное, надо. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. Там говорится о этой игре. Кучу различных жертв этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Вот такая история. Забираем. Записку вы можете поставить на паузу ролик и прочитать. Это подсказка, чтобы найти кассету, если что. Кстати, я впервые с вами услышала эту кассету. Я, конечно, немного читерски сейчас поступлю, можно так сказать. Сейчас мы увидим пароль. 651. Но так-то надо пройти вот так и включить там свет. Чтобы вернуться сюда, посмотреть пароль, обратно вернуться, выключить свет. И открыть вон тот ящик. Вот этот вот. Сундук. Так, открываем. Пусто. Не открывается, точнее. Никогда не ешьте колбасу, если что. Вас прихлопнут. Тут загадка, чтобы открылась вот это вот. Знак вопроса, вот этот. Тут закрыто. Тут закрыто. Что же делать дальше? Дай-ка подумать. Хотя нет. Сейчас посмотрим, что там есть. Теперь нам надо где-то найти вот эту ручку. Открытый не открыл, да? 615. Что? Блин, видимо, неправильно. Тогда погнали смотреть. Так не видно, да? Только приходить. Конечно, не очень удобно, но ладно. Сейчас дойдем и увидим. 651. Немного неправильно подумал. И тут, наверное, будет вещь, чтобы открыть ту дверь. Открываем. Смазка. Смазка, ну или же ВДшка, нужна вот сюда. Если что, звуков не будет. Тут находится, наверное, рукоятка. Нет. Кусачки. Всегда закрываем. Нам нужна метла. Так. Что там лежит, увидим позже.
ложим метлу. Метлу. Ложим. Метлу ложим. Вырубаем свет. Закрываем дверь и уходим. Ран. Фух, успели. Не закрыл дверь. Сейчас получу. Получу. Вот я и получил. Называется что-то забыть. Да, забыл так забыл. За это получил. Теперь меньше шансов на прохождение стало. Всего 40%. Ну, 55. Для меня, по крайней мере. Тут пусто. Тут рукоятка. Рукоятка для топора. Бежим. Закрываем дверь. Все оставили. Топор обратно поставить нельзя, если что. Не пытайтесь. Все закрыл. Все норм. Вот идет он. Туда я не ходил. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Все, убегаем. Включаем свет. А, нет, зачем он нам? О, ручка от ящика. А в ящике, наверное, штопор. С большим процентом шанса. Открываем. Если что, тут лежит загадка. Как я и думал, тут будет штопор. Сливаем воду. И сейчас, видимо, пройдем, да? А, стоп. Рукоятка-то есть. Хотя, может, и будет сейчас то, что я думаю. Петля. Пустая причем. Тут я уже забрал, я так понял, да? Да. Что нам делать дальше? Проверим. Колбасу никогда не ешьте, еще раз повторю. Если я не говорил. Тут ничего. Тут я так и не посмотрел, что-то сразу ушел. Уже тут нет воды, так что не бочка с водой. О, вспомнил, зачем нам нужен топор еще. Свет выключил везде. Выключил. Могу со спокойной душой бежать. Только быстро.
магнит. А теперь бежать. Все норм. Свет выключил, тут выключил, все закрыл. Он идет ко мне. Я все закрыл. А ключ, кстати, может быть вроде как и отсюда, если я не открывал этот ящик. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Он уходит. Открываем. Зачем нам нужен магнит? А для того, чтобы поставить его вот сюда. И достать отсюда вещь. Ставим магнит, опускаем. Поднимаем. Забираем. Закрываем. Ключ от понятно чего. Значит, тут я уже открывал, да? Да. Ну что, сбегаем? Так. Что-то у меня там лопнуло. Наверное, шарик. Или в телеке. Так, сейчас будем сбегать. Быстро причем. Моя нога! Сбегаем. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. Ну, живо открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Можешь не выбраться. А ну, живо открывай дверь! Кто не понял, я сбегаю через другой выход, чтобы получить новый скин впервые. Я прохожу этим способом. Стараюсь сделать как можно быстрее все. Впервые. Чтобы вам не записывать другое видео, как это делается по-другому. А ну, стоять! Все, сейчас я сбегу. Легко. Заодно еще и спасу другого человека. Ах ты! Я двух спасу. Одним. Считайте. Вот есть двух одним выстрелом, а тут уже трех получается.
себя. Тут человека. Не открывается. Ладно. И сбегаем. Ну все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Всем удачи и пока-пока.